Ребята, всем привет! И у нас переезд. Да, мы переезжаем. Мы переезжаем уже даже не помню. Чего? Мы только что туда ходили. Еще в больницу. Заболела сильно голова. И нам дали таблетки, дали анализы. И у нас, короче, еще анализы не пришли. Вот. И мы думаем переезжать. Не знаю. Даже у нас коллективная песня, фиг кто знает. И вчера вот это, который спит. Что магач?